Твое самое дорогое решение в жизни – не поставить систему вентиляции. А потом приходит грибок, плесень в углу, кашель, аллергия. Окей, ты все еще думаешь, что это не воздух. Ты моешь стены, покупаешь аромадиффузоры, ставишь свечи, что ты там протираешь. Но ты не решаешь проблему, ты заклеиваешь ее пластырем. А потом ты решаешься и ставишь систему микроклимата. И понимаешь, насколько раньше было плохо. Думаешь, свежий воздух – это только про комфорт? Нет, это еще про то, чтобы твой дом тебя не убивал. В Борисхлак мы ставим такие системы, которые позаботятся о вашей здоровой и спокойной жизни, чтобы твое самое дорогое решение не оказалось ошибкой. Не веришь? Проверь сам. Теперь ты знаешь.